Доброе утро, уважаемые коллеги, слушатели. Рада приветствовать вас на 11-м Российском форуме биотехнологий. Для меня большая честь представлять гормональную молодость именно в Новосибирске. Второй раз уже я у вас в гостях. С кем не знакома, разрешите представиться. Меня зовут Рождественская Ольга. Я врач-эндокринолог, диетолог, кандидат медицинских наук. Мой научный интерес – изучение снижения биологического возраста с помощью различных метаболических манипуляций. И сегодня наша сессия называется «Гормональная молодость». Предлагаю максимально эффективно провести это время и позвольте начать. Сегодня моя лекция называется «Метаболическое омоложение». На сегодняшний день очень важным критерием эффективности системы здравоохранения считается оценивать предполагаемую продолжительность жизни. И вы все прекрасно знаете, что продолжительность жизни увеличивается. Есть статистика. Ежегодно увеличивается биологически то, что природой суждено человеку, на 2–2,5 месяца ежегодно. Если все дальше так пойдет, то уже даже в нашем веке средняя продолжительность жизни может составлять более 100 лет. В связи с этим молодость увеличили, возраст молодости, проходите, пожалуйста, возраст молодости увеличили. И Всемирная организация здравоохранения сделала новую классификацию возрастов. Предлагаю сфотографировать этот слайд. Молодой возраст с 18 до 44. Средний возраст 45–59 лет. Пожилой 60–74. Старческий начинается только с 75. И, конечно, долголетие 90+. То есть долгожители у нас 90+ считается. Это новая система, это новая классификация возрастов. Чтобы понять, что такое старение, вообще существует очень много различных теорий. От укорочения теломер, заканчивая различными нарушениями в ДНК. То есть нам нужно понимать эти теории старения для чего? Для того, чтобы предлагать различные программы долголетия. И, в общем, если все собрать теории старения, то их можно вот таким образом классифицировать: эволюционные, физиологические, структурные, функциональные изменения. Мы, доктора, врачи, эндокринологи, метаболологи, изучаем именно физиологические аспекты старения. Прекрасно мы все знаем, что самые быстрые процессы старения – это при ускорении окислительного стресса. А вы знаете, что оксидативный стресс или окислительный стресс – это абсолютно нормальная функция, причем она считается защитной функцией клетки. Но при различном стрессе, причем неважно, внутренний, внешний стресс, какие-то вирусы, я не знаю, там травмы, абсолютно неважно, да, происходит ускорение окислительного стресса. Но запомните, оксидативный стресс, он должен быть в норме. Различные нарушения иммунного ответа, нейроэндокринология, метаболизм, конечно, и сейчас очень модные тренды лечения нарушений сигнальных путей инсулина, то, что можно назвать инсулинорезистентностью. Вы все, конечно, это слышали. Так вот, давайте с точки зрения практики, что такое старение? Старение – это снижение половых гормонов. У мужчин какой главный гормон? Правильно.
снижение тестостерона начинается у мужчин после 30 лет, а точнее с 35 лет на 0,8 ежегодно происходит снижение тестостерона. Было в Америке исследование ветеранов, и, в общем-то, на 0,8 ежегодно снижается тестостерон, если мужчина практически здоров. Что он там спортсмен, у него нет серьезных каких-то стрессов, нет ожирения и так далее. Но если неправильный образ жизни, эти процессы могут запуститься, начиная с 20 лет. И бывает, что, в принципе, даже и в ювенильном периоде не успевает он подняться до средних даже значений физиологических. А у женщин? У женщин, в принципе, гораздо позже начинается гормональное старение. Если женщина абсолютно здорова, также без вредных привычек, без различных каких-то других диагнозов серьезных. Так вот, мы видим по анализам возрастные изменения, так сказать, за 10 лет до окончания менструации. И, как правило, первый гормон, который начинает снижаться, это прогестерон. Ранее считалось, что прогестерон – это гормон беременности. Сегодня мы знаем, что прогестерон – это мощный природный антидепрессант. Так вот, когда начинает снижаться прогестерон, мы знаем, что его надо измерять на 19-21 день менструального цикла при 28-дневном нормальном, да, физиологическом цикле, то как раз вот мы его смотрим, нормы в лютеиновую фазу, и при его снижении именно появляются такие жалобы, как нарушение сна, повышение аппетита, нервозность, плаксивость, обидчивость, и вот все то, что, как правило, в связи с чем назначают вообще антидепрессанты. Вы знаете, это какой-то бич сейчас. Приходят пациенты с одним, а иногда и с 2 препаратами седативными. А ведь так маскируется снижение половых гормонов. И это очень-очень важно. Раньше, кстати, такой диагноз назывался дисфункцией яичников, потому что бывает, что недостаточность лютеиновой фазы, такой гинекологический диагноз сегодня наш доктор гинеколог, эндокринолог немножко больше про это расскажет. Мы на этом останавливаться не будем, но когда у женщин уже появляются изменения кожи, изменения роста волос, вопрос времени остеопороза, мы сегодня подробно расскажем о важности кальциево-фосфорного обмена. Когда уже начинаются вот такие вот менопаузальные изменения, то, конечно, уже поезд пошел, то есть поезд тронулся, и мы уже заскакиваем в движущийся поезд. А сегодняшние современные тренды профилактической медицины именно предупредить вот эти процессы старения. И по большому счету мы считаем, что старение – это хроническое заболевание, а любое заболевание нужно лечить и профилактировать. Так вот, сейчас обсуждается в науке новая терминология – ювентология. Знаете, что такое ювентология? Это от рождения до 21, мужчин до 22 лет. Так вот, если мы задаемся вопросом, а когда нужно заниматься программами анти-эйдж, когда нужно, так сказать, с какого возраста проходить программы долголетия? Так вот, сделали исследования, что чем раньше, тем лучше. И были проанализированы, так сказать, сначала животные, да, на животных, потом и люди в исследовании в ювенильном периоде. И цель-то наша какая? Не просто продлить жизнь, да, а продлить репродуктивную молодость. То есть чем дольше мы будем в репродукции, чем дольше наши будут гормоны в норме, тем мы будем моложе, тем мы отдалим различные возраст-ассоциированные клинические проявления.
и сосредотачиваем внимание именно на возрасте молодости. Как раз вспомните первый слайд, который я показывала, да, классификация. Да. Очень важно с 18 до 44 лет, так сказать, проходить вот эти программы омоложения, анти-эйдж программы. И по большому счету в науке идет мощный, так сказать, вызов традиционному мышлению анти-эйдж, когда обычно уже у человека начинаются вот эти клинические яркие проявления пременопаузы, у мужчин сниженного тестостерона, только тогда начинают бить тревогу. Но если это делать в молодом возрасте, то было исследование, обратите внимание, уникальное исследование. Здесь как модель взяли периодическое голодание там, и ограничение калорий, то, что входит практически в любую программу долголетия. И посмотрите, что получается, что помимо продления жизни, увеличение произошло активной жизни. Именно активной жизни, то есть улучшилось качество жизни. И будет время, когда... Я уверена в этом, будут именно ювентологи врачи, да, то есть есть геронтологи, гериатры и ювентологи. Вы первые это слышите, еще ни один практически врач, это только вот опубликовано буквально за несколько дней до сегодняшнего конгресса. И мы с вами первопроходцы в этом деле, поэтому можете тоже сфотографировать, записать себе, да, что начинаем программу долголетия с ювенильного периода. Итак, какие существуют терапевтические подходы лечения старения? Мы, как эндокринологи, репродуктологи, гинекологи, урологи, неважно, мы все на самом деле что делаем? Делаем профилактику старения метаболизма клеток. С помощью определенных диет, да, действительно, мы сейчас боремся с генетическими, так сказать, с генетической рулеткой именно с помощью различных подборов индивидуального питания. По анализам, по разным традиционным, так сказать, и для некоторых религиозных способов программ питания. Физические нагрузки. Я сегодня расскажу, какие есть исследования и какие максимально омолаживающие физические нагрузки на сегодняшний день существует. Пищевые добавки, да, действительно, нутритивная поддержка сейчас очень актуальна, очень модно, но я расскажу подводные камни, и, в общем-то, вы посмотрите, какие тренды будущего пищевых добавок. И, конечно же, мы не отрицаем фундаментальную терапию, патогенетическую, гормон-заместительную, менопаузальную терапию и терапию пептидами. Мы считаем, что терапия пептидами – это терапия будущего. И то, что вот последние, наверное, 2 года мы усиленно исследуем и внедряем в свои программы долголетия, это забота о психологическом, эмоциональном здоровье. Итак, что мы знаем о диете долгожителя? Абсолютно в каждой развитой стране ученые пытаются изобрести диету долгожителя. Для чего? Для поддержания репродуктивного периода, для поддержания уровня половых гормонов. Если мы рассмотрим географическую карту долгожителей, они не так, чтобы по всему миру, они кучкуются в определенных странах. И в этих странах, обратите внимание, максимальное количество долгожителей. Интересно же, а что их всех объединяет? Если мы уже говорили, что мы диетой боремся с генетикой. Конечно, их национальная кухня. И давайте посмотрим. США, Лома-Линда, вегетарианская диета. Много растительного белка и мало животного. Коста-Рика. Преобладают бобовые. Сардиния. Различные там, и мясо, и рыба. И, конечно, любая средиземноморская диета содержит очень много специй.
Икария, Греция, много специй. Окинава, Япония, много овощей, фруктов и специй. Да? То есть есть общее у всех этих долгожителей. Если вам интересно, тоже можете сфоткать этот сайт. И тут есть ссылка, где все долгожители нашей планеты по имени, фамилии, отчеству. Да? Полностью список наших долгожителей планеты. Очень интересный и, в общем-то, мотивирующий такой сайт. Итак, много бобовых у диеты долгожителя. Действительно, мы до этого знали, что 50% должно быть животного белка, 50% растительного. Но, как оказалось, что соя, вид бобовых, семейство бобовых, это не просто растительный белок. Это растительный белок, в котором много клетчатки, жир, который очень важен для половых гормонов. Все стероиды, все половые гормоны синтезируются из холестерина, из жира. То есть нам жир тоже очень важен. И мало углеводов. Более того, соя содержит изофлавоны. То, что вы, БАД, слышали, изофлавоны сои. Он по формуле очень схож с эстрогеном, стероидным гормоном, но не обладает стероидной активностью, да, то, что мужчины боятся есть сою, что они в женщин превратятся, да, не обладает стероидной активностью. Далее, изофлавоны сои содержат гинистеин. Что же это такое? Гинистеин, помимо нейропротекторных свойств, он помогает, снижает всасываемость углеводов. И обратите внимание, это мощный потенциал имеет в профилактике инсультов, инфарктов, атеросклероза. Потому что процессы старения сосудов ускоряются именно при высокожировой диете, где много сахара. По-английски это будет high fat sugar, HFS. Это самая быстрая диета, самая скоростная диета по образованию жира в печени, по образованию атеросклероза и по приближению сердечно-сосудистых катастроф. Более того, соя очень важна для нашего микробиома кишечника. И кто качки, спортсмены, следящие за своим, так сказать, внешним видом, говорят, соя, все мышцы растеряем. Провели исследования. Я не буду сейчас говорить в унциях, я скажу в котлетах. Одна говяжья котлета, говядина-рекордсмен по животному белку, равняется 2 соевым. 2 соевым по макроэлементам. Приправы, специи. Фоткайте этот слайд. Это тоже новые исследования. Провели исследования, какие все-таки из всех специй средиземноморской диеты самые, так сказать, ближе всего к диете долгожителя, более ассоциируются к метаболическим положительным свойствам. И выделили корицу, имбирь и куркуму. И именно имбирь влияет и на снижение глюкозы натощак. А что это такое снижение глюкозы натощак? Знак равенства уменьшения жира в печени. А вы знаете, какой самый серьезный диагноз, от которого начинаются все несчастья сердечно-сосудистые? Жировая болезнь печени. И она уже у маленьких детей по ультразвуку стеатоз печени. Слышали? Жировой гепатоз. Именно это заболевание на старте старения метаболических заболеваний. И приправы, регулярный прием приправ показал в исследовании снижение и глюкозы натощак, и гликированного, и инсулина. В нашей диете, соль, перец, зелень, да, то есть у нас не так развита культура приправ. Обратите внимание, советую сфотографировать. Тоже уникальная информация. Также последним трендом являются функциональные продукты. Они существуют. И это не просто пустые слова. Функциональные продукты, много различных исследований, что к ним, во-первых, относится. Итак, опять же, уникальная модель жировая болезнь печени. Ее еще называют неалкогольная жировая болезнь печени, да? Фундаментальное заболевание метаболического синдрома. Метаболический синдром раньше как назывался? Синдром Х. А до этого какая терминология была? Триада смерти. Да? И фундаментально именно жировая болезнь печени. А откуда она бралась?
думали, из-за нарушения диеты. Действительно, диета high fat sugar, то есть высокожировая, где много сахара диета, это быстрое увеличение жира в печени. Но также сейчас последним трендом в науке является связь микробиома кишечника и жировой болезни печени. Так вот, есть такие виды бактерий, кластридии, блаутия, которая называется. Так вот, они ассоциируются именно с нарушением углеводного обмена. И если они размножаются, то происходит удлинение жирных кислот. Это что значит? Запускается процесс атеросклероза, начинает прогрессировать жировая болезнь печени. И на сегодняшний день практически очень сложно измерить различные состояния по анализу кала. Потому что мы не знаем нормы. Норму надо было в роддоме смотреть и уже тогда сравнивать. Так вот, провели уникальнейшее исследование на грызунах, потому что грызуны – это модель, очень удобная, быстрая модель, когда можно посмотреть положительные свойства и продуктов, и диеты, и различных фармакопрепаратов. Так вот, в течение 4 месяцев кормили крыс диетой high fat sugar, высокожировой, где много сахара. И далее разделили на 2 группы. Одну продолжили кормить, дальше разделили на 2 группы. В группу, которую продолжили кормить high fat sugar, добавили функциональные продукты. А вторая группа продолжили просто кормить вот этой вот диетой, да, высокожировой. И что обнаружили? Даже не меняя диеты, не убирая вот эту high fat sugar, просто добавили функциональные продукты, которые содержат растительный белок. Масло че, то, что богато омега-3 кислотами, напал, растворимую и нерастворимую клетчатку и куркуму. И сравнили метаболические изменения через 7 месяцев. Не меняя диеты, улучшился полностью микробиом кишечника и улучшилось состояние печени, то есть уменьшилась жировая болезнь печени. Не существует ни одного препарата по лечению этого заболевания, ни одного. И только снижение массы тела за счет уменьшения внутреннего висцерального жира – это единственный путь и единственное спасение по этому серьезному заболеванию, которое однозначно уменьшает продолжительность жизни и ухудшает качество. Нас действительно со времен еще института учат прогнозировать индивидуальную продолжительность жизни. И на основе этого разрабатываются перспективные инструменты для терапии долголетия. Ко мне приходят разные пациенты. Это, кстати, в этом году в Италии. Видите, какой красивый памятник. Я думаю, в институте эндокринологии нам такой нужен, да? Разные пациенты приходят. Конечно, это уже... А жир, понимаете, имеет такое свойство, как липотоксичность. Мы сейчас не говорим в науке ожирения. Мы говорим хроническое вялотекущее воспаление, липотоксичность, глюкозотоксичность. То есть, понимаете, это все очень серьезные процессы, которые запускают хроническое воспаление, а значит, старение сосудов. Так вот, с чего же начать наш опыт нашей клиники? Конечно, прежде чем заниматься различными процессами долголетия, мы во что бы то ни стало должны уменьшить висцеральный жир. Причем не должно у вас ассоциироваться видимая на глаз избыточная масса тела с жировой болезнью печени. Иногда приходят худые, стройные люди, но при импедансометрии это элементарный анализ, на фитнес-клубах даже измеряется. Мы видим, что внутреннего жира гораздо больше нормы, да, на вес и на рост тела. Существует 3 максимально эффективных и относительно быстрых способов улучшения состава тела. Вы знаете, какие? Есть догадки? Конечно, правильно. Ну, вы подготовились. Или вы были у меня в том году?
Голод. Уникальная модель, действительно быстрое снижение жира, но далеко не все могут. Тоже такой определенный вид спорта я называю, да, то есть это должна быть натренированность. Долго, длительное голодание проблематично и частое голодание, поэтому не для всех, далеко не для всех. Но существуют диеты, которые имитируют голод. То есть если посмотреть анализы пациентов, которые на голоде, и анализы на диетах по имитации голода, они будут одинаковые. И одна из уникальных моделей – это как раз кетогенные диеты. Кто был в прошлом году, я как раз рассказывала о своей разработке кетогенной диеты, их порядка 80, и у нас в клинике есть своя разработка, где мы доказали, что за 5 недель можно снизить на 10% от общего веса, на 10% от общей массы тела за счет уменьшения внутреннего жира. То есть это тоже такая уникальная методика по омоложению метаболизма. Дальше. Высокоинтенсивные интервальные тренировки. Пока запомните, чуть расскажу позже. Альтернативные программы долголетия. Обратите внимание, для чего нам нужно периодическое голодание и ограничение калорий. С одной стороны, да, чем ниже калорий, чем чаще мы делаем периоды голода, у нас начинает омолаживаться клетка, да, то есть улучшаются митохондриальные функции. Но также доказано, что в это время происходит снижение поступления белка, животного белка и аминокислот. Действительно нужно делать безбелковые, без животного происхождения, безбелковые дни. Это тоже входит в программу долголетия. Определенные аминокислоты, они участвуют также в старении. Но и недостаток их также ведет к увеличению биологического возраста. Поэтому тут, допустим, любой религиозный пост – это уникальная модель как раз-таки программ долголетия. В любой религии есть 2 дня без продуктов животного происхождения. Ну, если говорить о диете долгожителя. Да? Далее, снижение уровня глюкозы. Я уже сегодня сказала, упомянула, что глюкоза натощак как раз-таки показывает наличие жира в печени, жировой болезни. Если она выше 5,5, то есть ближе к 6, то это уже нам говорит, что процесс пошел. Да? То есть пациенты, скорее всего, едят на ночь, едят продукты high-fat sugar, и, в общем-то, все классически идут процессы старения. И что нам нужно? Нам нужно натренировать клетку, стрессоустойчивость сделать клетки, повысить метаболическую гибкость. И что такое кетогенная диета, кто не знает? Да? Это диета с высоким содержанием жира и низким содержанием углевода при невысоком уровне белка. Существуют различные кетодиеты, которые по процентному соотношению белков, жиров и углеводов классифицируются и очень хорошо сейчас используются для снижения веса и, так сказать, для начала антиэйдж-терапии. Реакция Майера. Что это такое? Это на втором месте после ускорения оксидативного стресса процессы, при которых происходит ускоренное старение. То есть это гликация. Когда мы едим много сахара или неправильно готовим, у нас происходят процессы гликации, происходит окисление белка и запускаются процессы старения. Ну, по факту, по сути, это тот же самый процесс ускорения оксидативного стресса. Так вот, ранее кетогенную диету назначали детишкам с эпилепсией, когда не было препаратов или была резистентность к препаратам. Также много различных исследований, которые показывают, что низкоуглеводное питание очень хорошо сочетается с патогенетическим классическим лечением онкологических заболеваний, с лечением ожирения, с лечением различных психиатрических заболеваний, и при кетодиете улучшается когнитивное здоровье. Все очень много полезных свойств, а также улучшение гинекологических маркеров здоровья.
Итак, что мы хотим этим сделать? Метаболическую гибкость, пластичность, на резкие изменения в питании. Однозначно, любая диета – это стресс для клетки. Но если он происходит периодически, это полезно. Я вам сейчас докажу это. Есть такое понятие, как гормезис. Гормезис – это кратковременный стресс. Так вот, лечение кратковременным стрессом – современный тренд программ долголетия. Ну, допустим, если мы сейчас начнем с вами отжиматься, это будет для нас стресс? Ну, конечно, никто не ожидал, но это будет полезно. Или возьмем, это будет физический гормезис. Или возьмем, допустим, выучим песню или стих на японском или китайском языке. Это же будет стресс, еще какой. Но это полезно, это профилактика Альцгеймера. Так вот, кратковременный стресс – это уникальная модель, где можно посмотреть, как происходит омоложение той или иной системы. Кстати говоря, мы считаем, что каждый орган, каждая система человека имеет свою скорость старения. И поэтому, если мы думаем, что мы что-то одно омолаживаем, нет, нужно омолаживать и половые органы, и когнитивные функции, да, не только печень. Я не говорю, что печень это единственный наш орган, он очень важен, но не надо терять время, надо делать расширенные, так сказать, программы долголетия, что вот мы как раз пробуем в нашей клинике так сказать, сформировать как стандарты, чтобы не было вот каких-то недопониманий, а чтобы люди сами были информированы и понимали, что они делают, то есть более ответственно относились и понимали уровень серьезности этих программ долголетия. Конечно, у кето-диет много противопоказаний, и это не панацея. Кстати говоря, дефицит калорий, да, диета при подсчете килокалорий тоже входит в программы долголетия, но она более долгая, и, в общем-то, подсчет калорий не имеет противопоказаний, поэтому это всегда палочка-выручалочка для докторов. Если сравнить вообще все современные диеты, и даже high-fat sugar, наши любимые, да, где много жира, много сахара, на здоровье митохондрий. Обратите внимание, подсчет калорий снижает рост, да, улучшает качество. Кето-диета улучшает и рост, и функцию, и улучшает качество, но снижает деление. Голод абсолютно похоже, кроме деления, да, остальное все схоже, да, то есть голод улучшает и рост, и функцию, и качество митохондрий. Очень кето схоже с голодом. Средиземноморская диета, обратите внимание, то, что мы считали, что наукой доказано, что это диета долгожителя, что это самое правильное при заболеваниях сердечно-сосудистой системы. Обратите внимание, средиземноморская диета снижает качество митохондрий. И уже пошли статьи, когда мы видим дети средиземноморской диеты, людей, которые соблюдают, жители Средиземноморья, страдают ожирением. И я в этом году убедилась. Я проехала по побережью Италии и увидела итальянских и женщин, и мужчин. И это для меня был эффект неожиданности. Для меня всегда итальянки были такие фигуристые, подтянутые. Да, у них быстрое старение кожи, потому что фотостарение никто не отменял, но они всегда были чрезвычайно красивыми женщинами. Я не увидела ни одного человека с нормальным весом. Я не преувеличиваю. Для меня это был шок. Но поскольку я эндокринолог, для меня это важно. Я на пляже лежу и пытаюсь, конечно, отдыхать, но для меня это важно смотреть и наблюдать. Допустим, идет мужчина, я понимаю, какой у него уровень тестостерона. Или идет женщина, я понимаю примерно, какой у нее биологический возраст и что ей можно... По факту, да, мы и без анализов уже у нас имеется такой уровень насмотренности. Конечно, я не говорю, что это какая-то эзотерика, это просто уровень насмотренности. Но я была в шоке. И вот вам, пожалуйста, средиземноморская диета. И обратите внимание, что нет идеальных диет. High-fat sugar улучшается качество митохондрий, да? То есть это нет одного случая на все времена. Нет ни одной диеты на все времена. Итак, про спорт. Вот это прям записывайте, запоминайте. Высокоинтенсивные интервальные тренировки.
Еще в начале века они были изобретены для того, чтобы уменьшить время нахождения в спортзале, не потеряв эффективности. Но начали делать исследования и обратили внимание, что при высокоинтенсивных интервальных тренировках, при хитах, улучшается холестерин, снижается глюкоза. Понимаете, хиты наравне с кетопитанием показали метаболически положительные свойства. Как раз-таки китайцы в этом плане лидеры по изучению спорта для долголетия. Можете почитать, ознакомиться, да, с исследованиями. И в интернете есть программы хитов. Это обязательно нужно измерять пульс, вычислять максимальный пульс. И считается так, что чем быстрее вы наберете 85% от максимального пульса, чуть-чуть продержитесь, минуту-две, резко остановитесь, и чем быстрее у вас пульс потом снизится, тем лучше ваша функция сердца, тем отдаляете вы инфаркты и инсульты. И это имеет такую натренированность, потому что сразу это сложно и так далее, но у нас это не очень популярно. У нас хитами называются групповые тренировки на фитнесах. Я читаю лекции для фитнес-инструкторов, и я поняла, что у нас в стране недопонимание с классическими понятием хитов. Кому это интересно, изучите в интернете, есть эта информация, это не секрет. Ходьба – это самый физиологический вид спорта. Обратите внимание, сделали исследования про модификации ходьбы. И вращение таза, такая вот красивая ходьба, в 2 раза эффективнее, чем просто ходьба по снижению калоража, то есть по расходу калорий, по скорости снижения висцерального жира. Вращайте тазом, дорогие друзья, при ходьбе. Если что, говорите, доктор-эндокринолог рекомендовал. Ну, чтобы... А как же? В первую очередь. Тестостерон повышается, понимаете? Если снижается холестерин, снижается глюкоза, увеличивается тестостерон. Моя первая научная работа, первая диссертация как раз об этом говорит. Вы можете почитать, что тестостерон напрямую связан с метаболическим здоровьем. А как же? Мы делали очень много в нашей клинике исследований, то, что сейчас называется марафоны. Конечно, мы ведем блог, Инстаграм, кто хочет, может там подписаться, но тем не менее мы не такие, чтобы блогеры. Но для того, чтобы нам сделать масштабные какие-то исследования, мы проводим всероссийские марафоны. И бывает там и по 400 человек. И вот мы как раз в этом марафоне сделали статистику, посмотрели, что на наших программах снижается вес на 10% от массы тела за счет уменьшения внутреннего жира. И обратите внимание на животики, да, то есть когда уменьшается внутренний висцеральный жир, уменьшается животик. Далее какая проблема? Если человек меньше ест, чем 2000 килокалорий в сутки, то вопрос времени он получает дефициты микроэлементов. А что такое дефициты микроэлементов? Сначала нет никаких жалоб. Дальше любой дефицит микроэлементов переходит в заболевание. Считайте, что дефицит микроэлементов – знак равенства с предболезнью. И когда мы однообразно питаемся или постоянно на монодиетах, мы приближаем также процессы старения. Это относительно того, что все микроэлементы важны для гормонов, для ферментов, для различных метаболических процессов. И посмотрите, да, мы сейчас все модно пить БАДы, все пьют БАДы, рекламируют, пейте больше, горстями, ведрами пьют. Просто предлагаю сфотографировать этот слайд, на котором показаны антагонисты, то есть одновременно принимать нельзя, они просто снижают действие, допустим, цинк и железо. Да? Очень популярно в поле витаминов всегда есть, ну, понимаете, что вы ни цинка, ни железа по факту не получите. Все элементарно. А здесь я с правой стороны просто написала самые популярные БАДы, которые на сегодняшний день люди принимают. Итак, какие же БАДы принимать? Вообще цель-то всего изобрести таблетку долголетия, которая будет называться группа геропротекторов. На сегодняшний день есть лекарства, которые ассоциируются с геропротективным действием. Это метформин. Почему его
вот поголовно нельзя назначать. Есть исследования, которые говорят, что длительный прием метформина снижает всасываемость витаминов группы В там, и фолиевой кислоты и повышает гомоцистеин. А гомоцистеин – это маркер старения сосудов. Поэтому небольшие кратковременные приемы – это очень хорошо. В долгую, без измерений там, биохимических маркеров нельзя. А карбоза? Я когда начинала эндокринологию заниматься в 2006 году после института, был препарат в бесплатном списке для диабетиков, акарбоза. Он снижает всасываемость углеводов, от него такие серьезные побочки, как вздутие, и нашим людям он категорически не нравился, и считалось, что его назначают только либо плохие доктора, либо хотят навредить. И поэтому они ушли с российского рынка и не так давно поняли, что акарбоза – это тоже мощный геропротектор, и, в общем-то, я, как говорится, больше ставки на него ставлю по геропротективным функциям, чем на метформин. И, конечно, очень-очень много исследований по рапамицину. Этот препарат назначается при пересадке, трансплантации органов. Он тоже мощный иммунодепрессант и считается геропротектором. Но пока что это все уровень исследования на животных. Далее, вот это ключевой заключительный слайд, уже можете расслабиться и подготовить для меня вопросы. А может быть, мы, кстати, вопросы в конце сделаем. Да, просто где-то запишите для себя. Далее, вот эти БАДы, вот эти вот действующие вещества на сегодняшний день в науке их еще пока нет практически, да, в БАДах, но про них очень много исследований, они испытываются на животных. И, в принципе, вот, допустим, на уролитин А уже в заграницах есть эти БАДы, и, в общем-то, это уже тоже приближается даже БАДы геропротективным свойствам. Да? Просто сфотографируйте и чуть-чуть подождем. Итак, для продления репродуктивного долголетия это кратковременный голод, соя, полезные жиры. Дорогие друзья, не забивайте, да, сало, жирные сорта рыбы, печень трески, авокадо. Но это вот так, по-быстрому, навскидку. Например, так сказать, for example. Нутритивная поддержка и физические упражнения. И, конечно, психологическое здоровье. Вы знаете, что медитация уже давно на PubMed считается, что должны назначать врачи. Но это очень сложно оказалось. Многие говорят, что я умею. Да реально практически никто не умеет. Это годами учатся, и то не факт. И существуют, так сказать, тренажеры медитации, то, что я называю принудительная медитация. В нашей клинике есть несколько таких тренажеров. Мы просто самый такой, мой любимый показываем, это биатрон, растительный биатрон. То есть, может быть, кто-то слышал зеркала Козырева, да, вот это на основе зеркал Козырева, плюс еще в лесу как полежать, да, потому что микрозелень, она растет всего неделю, дальше выбрасывается новая, сеется. Она тоже имеет биоинформацию и передает, и поскольку это микромолодая зелень, она тоже омолаживает. И вы знаете, чтобы в это поверить, надо просто попробовать. Очень имеет такое прям когнитивное быстрое действие. Оно перманентное, поэтому этим нужно заниматься регулярно. Это должно быть как в фитнес ходить. Следующие сессии сегодня как раз после нашей будут посвящены именно вот этим wellness'ам. Я тоже туда пойду и скажу свое мнение, потому что, в принципе, наша клиника пробует и различные методики по этому направлению, потому что мы действительно видим улучшение гормонов, мы видим замедление возраста ассоциированных изменений. И, конечно, мы считаем, что именно в совокупности такой подход, такие программы долголетия и будут программами будущего. Принудительная медитация. И, кстати говоря, вот это тоже сфотографируйте. Женщина, рекордсмен нашей планеты, которая прожила 122 года и 164 дня. В любом правиле есть исключение. Она ела килограммами шоколад, пила дешевое вино и курила сигареты. Но она, видите, так вот считала, ее вот жизненное, так сказать, кредо было: если вы не можете изменить что-то, не беспокойтесь об этом. Единственный путь роста – это искать общество тех, кто идет по пути знаний. Карлос Кастанеда. Благодарю за внимание.